Мне немного непривычно, потому что тебе там посреди встречи кто-то подходит и говорит, о, здорово, я там твой подписчик. Вот Ты на нашей стороне делаешь интеграцию с банком там за неделю, банк растягивает это там на 2-3 месяца. Мы даем самые лучшие условия на рынке и стабильной работе сервисов это больше 100 миллионов долларов в год. PayCards работает абсолютно со всеми странами, ну, кроме санкционных и РФ. Привет! Вас вітає PayCards. Мене звати Іра і сьогодні ми в гостях у нашого фаундера Жені Негро. Всім привіт! Сьогодні ми поспілкуємося про тонкощі роботи платіжного сервісу. Обговоримо факапи, які можуть спіткати вас у цьому бізнесі та успіхи, яких ми досягли. Ми приїхали командой на конференцію IGB в Барселоні. Як взагалі враження від конференції? Слушай, классно. Я уже не первый год там посещаю конференции, да, и они Проходили ну, раньше у нас совершенно по-другому, вот. но сейчас мы с командой провели классные три рабочих дня, познакомились с множеством украинских команд, нашли новые команды, которые например, я лично раньше не знал, нашли новое знакомство среди сервисов, среди партнерок и очень плодотворно провели время. Нещодавно в тебе вийшло інтерв'ю там, де ти показала ближче, показав себе. Я скажу, що важкувато з тобою ходити на конференції. Всі тебе впізнають, підходять, знайомляться. А як взагалі тобі тепер твоє нове амплуа? Смотри, мне немного непривычно, потому что если раньше, ну, в принципе, меня узнавали только если я находился там в компании ну, ребят, да, там интуитивно было понятно, что это я, либо там по голосу узнавали из истории, то сейчас, конечно, значительно больше людей узнает, подходит, задает какие-то вопросы. Мне, в принципе, не скажу, что я там прям как-то некомфортно себя ощущаю, да, я очень там коммуникабельный человек, я могу, в принципе, с каждым пообщаться, но немного там есть, знаешь, такой расфокус, когда ты приходишь именно поработать, есть какие-то там точечные встречи, а к тебе там посреди встречи кто-то подходит или говорит, о, здорово, я там твой подписчик, вот. Ну, в принципе, ничего такого, но немного отвлекало. Ну, ты взагалі відвідав багато конференцій, от яка тебе тобі найбільше, от, про ты можешь там нам розповісти? Слушай, наверное, навірно, є тому, що всі, які я посещал раніше, вони проходили немножечко в другом формате, форматі з другими людьми і при інших обстоятельствах. Вот. Поэтому, якщо рассматривать именно робочі конференції, то вот це було класно. Так, давай поговоримо тепер взагалі про AdPayCards, про Cards, про компанію на ринку. Є така проблема, що не всі розуміють навіщо потрібні віртуальні картки, і хто окрім арбітражних команд може їх використовувати? Смотри, вот, к примеру, взять даже вчерашнее наше знакомство с одним из клиентов. Человек подошел на конференцию и говорит, вот мне надо оплачивать там кучу доменов, могу ли я вам пополнять карты криптой? и оплачивать этими картами домены, потому что у нас проблема, мы не можем там, сотни, там, тысячи доменов оплачивать, там, ну, например, украинскими картами. И вот те примеры использования, когда это там не арбитражная команда, к примеру. Точно так же, это таргетологи, да, это какие-то белые рекламные агентства, это крупные украинские компании. То есть э, сейчас, вот какая там вышла новая регуляция в Украине, да. Там 50 тысяч mm -hmm. будет по аккаунту, там, моно, привато, я думаю, там, ну, всех банков, в принципе, э, которые есть в Украине. Соответственно, как компании, да, э, там, арбитражные, да, или какой-то там начинающий рекламному агентству, да, там, начинающему таргетологу оплачивать рекламу. Ну, конечно же, использовать там наш сервис, это будет намного эффективнее, быстрее и без каких-либо проблем. Є команди, які використовують агентські аккаунти, а є ті, хто використовують фарм-аккаунти, які на твою думку є переваги у обох варіантів. Смотри, если ну, з точки зрения да, то когда медіабайнгова команда використовує агентські акаунти, то конечно байрам проще, байер зашел, зробив там. пару скажем, действий, запустил аккаунт, и ему, в принципе, ну, больше ничего не нужно делать. Ему не нужно там, делать сетап, да, ему не нужно понимать, как делается правильный сетап, там, привязки, там, БМ, не знаю, там, какие-то фармы, автореги, вот все это. То есть это первое, что у нас, это у нас э, простота работы, в принципе, да, и возможность спендить нормальные бюджеты. Но это если мы говорим там, про какие-то классные аккаунты с кредитной линией. Если же мы рассматриваем вот эти вот типа агентства, где берут просто какой-то там лог, и на этот лог навязывают карту и тебе выдают, то там часто все равно слеты, а с тебя берут тот же процент. Просто многие ребята не ориентируются, да, ну, в силу своего незнания, что это просто какой-то голимый купленный лог за пару баксов и привязанная карта, а платят за это там, X3, когда могли использовать бы наш сервис и платить кратно меньше денег, чем они платят на сегодняшний день. Ну вот, поэтому здесь в зависимости от решений, которые есть именно у конкретной команды, да, у кого-то есть супер классное агентство и доступ к ним – это ок. Но если взять в тотале вот все вот эти недоагентства, то, на мое мнение, конечно же, намного дешевле, если сесть прям считать математику, да, будет использовать нормальные фармы и использовать наши карты. Расскажи нам, поделись, делу у тебя вот прям палая в работе. Смотри, от некомпетенции банковских сотрудников, да, потому что любые интеграции, вся эта бюрократия ну, это делается месяцами. То есть, ты на нашей стороне делаешь интеграцию с банком там за неделю, ну, там API интеграция, да, там все тесты банк растягивает это там на 2-3 месяца, потому что куча бумажек, куча каких-то некомпетентных долбов, не знаю, кто работает в банках, и зачем они берут по 12 человек из которых 11 просто молчит. Ну вот, но это, в принципе, во всех странах со всеми банками так устроено. И смотри, еще о чем меня очень сильно верит, это от некомпетентных байеров, когда приходит какая-то команда, и ну, бывает так, что там вот э, байер ну, просто не может залиться. У нас было несколько случаев, да, есть где там ребята, мы быстро пообщались и пофиксились, а есть случаи, когда, ну, просто вот, там 30 человек работает, у одного не работает. И у меня очень много подгорает, но не из-за них в целом, а из-за ситуации, да, что вот у всех куча разных сетапов по рынку. Там где-то дают товнеры, где-то тим лиды, где-то какие-то автореги там за две копейки, какие-то прокси там полдоллара. И они все думают, что если что-то забанилось, то это только карта виновата. Но э, у них нет общего понимания, да, что такое там fraud score по аккаунту, да, а как работает там, ну, все фрауд системы. Если мы говорим там, э, ну уже в прямую там о каком то фроде то там ну, аккаунт э, там валюта кто с него заходил как какие были заходы с какой системы то есть э, ну, сейчас системы э, которые проверяют антифрод это давно уже там не там 10 параметров да это там ну, уже больше там полусотни параметров и вот э, некомпетентные скажем люди они ну, все чаще сейчас появляется, потому что ну, байеров очень много, и некоторые байера, поработав год на рынке, они думают, что они там уже про, они все знают. Ну, это далеко не так. Вот меня таких байеров реально подгорает, когда я вижу какие-то, там, знаешь, у нас в внутренних чатах обсуждения. А какие риски при створении платежного сервиса? А, смотри, давай с самого первого. Это найти долб... исполнителей, да? А, те, кто тебе напишет сервис. Но ну, у нас это заняло больше года времени и где-то, я думаю, полмиллиона долларов суммарно, да, со всеми неудачами, потому что просто отдали, ну, не тем людям на исполнение финтех-сервис. А дальше это банки, как бы мы не старались, да, защитить наших клиентов от каких-то потерь, всегда случаются форс-мажоры. Но важно, как ты выходишь конкретно с этого форс-мажора. У нас летом, ну наш поставщик там, банк кинул нас, там, суммарно, я думаю, там, тысяч на 250 долларов, вот, и мы просто что сделали, достали с кармана и всем раздали. Но э, давайте вспомним лето, несколько сервисов просто закрылись, не выплатили некоторые просто придумывают отмазки по типу это там не мы извините и просто всех кидают вот это боязнь в каком-то там да роде работать атимком сервисами тем более когда у нас в украине ну на мое мнение может я конечно что-то не знаю но мне кажется именно украинский э, сервис э, где ну, который создан украинцами где работают украинцы и не работает э, с русней это мы остальные сервисы я вижу на всяких там русских конференциях или около русских, да, и ну я не могу назвать этот сервис украинским. Давай поговорим теперь про цифры. Сколько, в целом, генерирует платежка объему за месяц? А, смотри, при стабильной работе сервиса, да, если нет никаких казусов, это больше 100 миллионов долларов в год на украинском рынке, то есть сюда это входят все медиа-агентства какие-то, медиа, какие -то, а, медиа команды, Сервиси, які оплачують Амазон. У нас много какие-то навіть там, книжні магазини. От. Якщо брати в цілому ще сюди, ринок Азії и Латам, я думаю, это це то більше 300 млн доларів. Paycards працює абсолютно з всеми странами, крім санкционных і РФ. Чим Адпе відрізняється від інших платіжок? Які, на твою думку є основні переваги в роботі. Смотри, на ну, первое мы отличаемся условиями. Я лично пошел, зарегался во многих сервисах, сделал там себе фейковый аккаунт. Вот, и мне было интересно узнать, что дают сервисы там, до 300 тысяч долларов, да, там, там, от полумиллиона до миллиона, и что дают свыше миллиона. Но вот, я могу сказать с уверенностью, что мы даем самые лучшие условия на рынке. У кого есть там нормальные спинды, там, пожалуйста, пишите, и вы получите кратно лучше, чем вы бы получили там, в любом другом сервисе. Что сюда входит? Это низкий процент на выполнение, это стоимость карт, это отсутствие каких-либо скрытых транзакций и нормальное отношение, лояльное, которое работает 24 на 7. До речи, за прикол с кэшбэком у деяких сервисов? А, смотри, мне было интересно, я видел рекламу и зашел, вот там пишут типа кэшбэк, там от миллиона или там от полумиллиона, какие-то там приватные условия. Короче, мне было интересно, как это работает я написал в саппорт, говорю, как у вас работает кэшбэк. И мне говорят, смотрите, вот вы там платите э, там 3%, плюс еще там 1%, если это там нон-юса, да, там, э, короче, у вас получается там 4%, если вы спендите вроде бы от 200 тысяч или там вот полумиллиона, не помню, то мы вам возвращаем там со старта что-то 0,75, а если там э, вы спендите от миллиона, то мы вам возвращаем там что-то там до трех процентов. Э, короче, в пересчете мы делали пересчет вот с нашим фин-директором, и получается так, что у них условия на миллионе с кэшбэком хуже, чем у нас условия без кэшбэка просто, которые мы выдаем. То есть там, если сделать математику, вот реально сесть разобраться, они просто, знаешь, там бездумно зал заливают БРА в команде, никто не считает цифры, и они думают, что, ну, там, овнерам это выгодно, там, сами овнеры так думают, да, но если взять, вот сесть, выписать spend количество транзакций, и сравнить, сколько ты будешь тратить у нас и сколько ты будешь тратить в другом сервисе, но вы будете приятно удивлены, потому что некоторые команды экономят с нами там до просто полумиллиона долларов в год, а некоторые свыше миллиона. То есть все от, ну, от, спиндов, которые у тебя в месяц. Супер, и давай на останок, какие взагалі планы на рик, какая мета стоит на цей рик? А, смотри, у нас планы на год следующие. Это 200 миллионов за год. Это моя такая личная хотелка подключение еще нескольких направлений. Мы скоро напишем о том, что мы еще сможем делать в рамках AdPay. И, конечно же, подключение множества банков для того, чтобы у нас стабильно было там больше 50 бинов. Сама идея, ну, как сделать сервис, пришла в тот момент, когда началась война в Украине, потому что у нас был банк, который был и в Киеве, и в Европе. Ну и все пользовались на то время, конечно же, сервисом, который был э, из РФ. Ну, других сервисов в принципе не было. Вот. И примерно в первую же неделю они попали там все санкции, им ну, запретили пополняться, работать как карточным сервисом. Тогда еще не было там других сервисов. И мы решили, что давайте сделаем свой сервис, который будет украинским, будет обслуживать украинцев. Вот. И в принципе мы в целом все, что мы делали, делали для украинского рынка. Супер, свое для своих. Свое для своих. Вот раньше вы занимались байаном. Як залитице допомогло утворення платежки? Очень сильно помогло, потому что когда ты всю жизнь занимаешься трафиком, у тебя есть свой байнг, да, у тебя там есть тим лиды у тебя есть куча там байров, причем там гугловые, фейсбучные, ну разного направления, Ты понимаешь проблемы, ты понимаешь, что не работает, что хочется там сделать лучше, ну с теми же картами, да, и, соответственно, когда мы делали свою платежку, мы понимали все эти боли и учитывали абсолютно все, вплоть до того, как ты будешь там выгружать отчетность для бухгалтерии. Спасибо за приглашение. Дуже круто провели эти три дня в Барселоне на конференции. И под конец нашей Q&A сессии, что мы можем дать нашим пользователям, нашим глядачам? Бонус. Uh, ребят, все, кто напишет uh, при регистрации промокод Негра, вот он будет здесь, получат 25 бесплатных карт и пониженный процент на выполнение.